Смотри, даже через. Нет. Здорово, как да. дела у тебя? Как ты? Как ты? Парень, без матов. В танке. А? Тихо, тихо. Я близко, 1 метр за 50 от меня, видишь, что а Так, же Цел, братан Все?

Шахта! А ну скорее пару слив. Да Что? Да вот опять поймал подарок, гад. Сепарский. Еще на -то. Того Да, осколок. Прокладывали там минами, арто еще. Хлебка там все. Выкуривать. Ну расскажи, что сегодня было. Да что сегодня было? Сегодня подошли на дистанцию контакта и ввязались в контакт. С той стороны пошла поддержка арты, мины и танк там передвигался. Менялся позиция, очень сложно его было засечь. И вот они прорабатывали методично, там буквально метр за метром, метр за метром. Сейчас вернусь на исходные позиции, перегруппируемся, двинемся. Я к настрей в зале. Да отличный настрой, отличный. Сейчас перевяжемся. Соберем группу. Проверим снова снарягу, оружие, пополним боекомплект и двинем туда. Отличный настрой, Все парни хотят туда. Поскорее уже этот блокпост взять. Он уже как зануза в заднице. А первый взят. Да, первый мы еще вчера отработали. Первый еще вчера отработали. Тяжелая война идет. Есть раненые, к сожалению, даже убитые. Однако я уверен, что это наоборот нам только должно придавать силы, чтобы мы еще сильнее стремились к победе, поскольку это наша победа, Украина. Она, она уже не забирает.